Дорогие друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре роликовая щетка для пылесоса Philips Dry Active Plus. Перечень подходящих моделей приведен в таблице по ссылке в описании. Щетка предназначена для уборки любого типа напольных покрытий, включая ковры. Подходит для труб с диаметром 34 мм. Если вы столкнулись с повреждением или потерей насадки, то с легкостью можете приобрести ее по ссылке под видео. Ниже мы указали контакты наших специалистов для дополнительной консультации. Спасибо за просмотр. Всем пока.